И когда на поезде мы приближались ближе вот, к Ингушетии, я эту атмосферу настолько глубоко чувствовала. А ничего красивого там не было. Был один бурьян. А вот такой мне вот, это даже бурьян казался красивым. Слухи со стороны о том, что, возможно, будет заключено некое соглашение. Мы теряли до 10% своей территории. Почему именно сейчас вы решили, что эти земли их, а не наши? Это архитектурные комплексы, это наследие, наше наследие. Я в это не верил. 2 недели люди стояли на площади, выступали. Земля, земля и еще раз земля. Довели людей до этой крайности, что люди начали уже кидаться на них. Ни на минуту я не перестаю думать о тех ребятах, о тех людях, да, которые сейчас незаконно содержатся в СИЗО. Я очень сильно соскучился по ним. Я хочу, чтобы они побыстрее вернулись, поговорить с ним. Надежда у людей все равно оставалась. Гылгайчи Кавказа йыкы-у. Баритлығы бәші ечек долыш, гылгашы эрсимех кыцы темы бартбяп. Сул тяғы айылай, гылгай ләхтышты, темы бару Лыди Кавказ. Зухан ден цха, гылгашсы Россия злила ежелы политик, худ слуш хайны, тахнарш ден қачылцы. Царлятташ царгры дадуахыш, дозуныш атедыш, даюхы диғыш, буахымыш, езы супулар ғышлуныш хылыптеш. Эзри избяе, Уритлах чешері, революцияны чултихах, алғаш халляцыр большевики әділ. Из әділ бахан долыш иттыш эзіріш болчы, онықыш шойсинаш адықкыр. Ханялч, царны қычы замейчі қамышты, большевикіш доштандыр, культуры, дозаны, автономия хулитургияны. Эзри избяет олық чешері, вашы елыр, Ломан автономный республика. Изде шудяққа чултихағы, даюхы ехыр, хақылыр ғылғай автономный область. Тихт дуач итчер, шей пачалақи халеш хылыр ғылғай. Он мысси оу диях кулыш. Бағда Москверчи әділо, царь исторический культурный столиц елы Владикавказ, Кылбаседы Херечина дайылыр. Хәті әзірі избяет қадитлықчер, ғылғай моқт ницығы датиғыр нұқчи мехках. Зултихаға әзірі избяй шоузғы делықчер, нұқч ғылғай автономия да юақыш, юхир. Хәті мехкі бақш мелхіні ғылғайы нұқчие, Сибаяғы Юкрач Азия Абахитр. Қойт шудяқыр, шил, моцыл, лазырыш, гыргышнях ажыл тоқыш. Суазыпық чекпян, царя дина бысарыш, цибирзач утях. Дуқ барышай тинашк чебах еще атш бысыр. Пригородный район, әдлу тишаш былғық, хершк yiтрах. Эзри избия қозғы қойтлықчер, январь бет. Иттыш эзрыжнах клубалар шолжғалитырчы майдынты. Шайлятташ әділгір юх хадихыш, хадинах ляттыр ғылғай. Совете правительства сарны дана жоп, репрессия жер. Митинги гулбанарш машиныш, шабеш хидяттыш, таюх лелхбір. Митинга керти ляттарыш, цабарыш хатиха чебехкір, вужыш буабір. Эзри избия дезгі итлақ чечерышкі. Пачалақина юхер бақдыр. Әділуқ амашты, дұғылы репрессия жлуақты ялге, цар юх я бұғыныш мехт оты езілге. Амма шинисху ергеан дындош, қуачсы деш, әдлу юху моқтыр ғылғайти. Қозғы ит эзір соғысық, шайсинош ажылақ ылғадуағыш, шаймехкары пригородный районер, арбал бизір, этнический чистк от яхылырық. Уждан имел даюх бәржір, қатиға эм оттик юатыш. Шезіри брейдлықчыр, қатияқы санкциялар Москваз. Масызы ғылғай болуш хабенш мехках тияқы дағы дияққа, Нұқчы республика далеян. Тахын ғылғайчы Россиян әгір замағылы субъектіе.
احمد حجو واخو ميتنج حدا كان خانجر زانيدي والغي عادة تصير رئيسكي كونستيتيوشن تحزكون دوغ ده زكون دوغ ده ايش حدا يا غير حجو رئيس خليج حكومة مدي غادية представитель вид сам представитель исполняющий законодательной власти уж حتى вин фу я хваш фу еще ладу дат вас не вимац уж почти حد мечевей ну ладно любой вопрос решить надо حد дарить вопрос решать есть станцию решать дочан один государство еще не Нет, наверное, такой минуты, чтобы я не думала о тех, кто сейчас находится в заключении. Просто вот каждая свободная минута в моем сознании – это мысль в первую очередь о Зарифе, ну и о стариках. Вот, поэтому думаю о них. Думаю, наверное, больше бывает так вот, зацепит очень сильно, но больше всего думаю, что надо делать, что нужно, что не сделано. Как добиться справедливости, чтобы людей освободили. Вот эта мысль постоянно. Что не сделано, какие шаги надо предпринять, как бороться с беззаконием и несправедливостью, и с тем, что люди абсолютно безвинно, абсолютно с недоказанной виной сидят за решеткой. Больше года. И это очень тяжело. И это те самые люди, которые были рядом со мной. Это люди, которых я знаю, и я им очень доверяю. Доверяю исключительно. Это очень порядочные, очень мужественные люди. Рядом с ними становишься сам сильнее. Алло, делышей кегня, сахмалье. Ажил, вейн сулум датиш, тия вот датиш. Уж вейн дугулатиш, ба кеги нага дана не долыш, керс бале дана не долыш, от шей приказа хабяка нахбуш. Царти дезетвей, вейти дезетвей, вей оти агиты дяхкадат, лоты дяхкадат. وي هاك مش دايم نتواتر ايش دعباك تفضل События октября 2018 года, ну, я впервые услышал об этом, за 2 дня до этого митинга, услышал, что власть собирается передать территории. Изначально, когда я начал слышать вот эти вот разговоры, слухи со стороны о том, что, возможно, будет заключено некое соглашение с соседней республикой о передаче части земель Ингушетии, я в это не верил. Ну, первые мои действия были звонить по всем оставшимся у меня контактам, чиновникам, которых я знал. Я говорю, что вы делаете? Такие вещи нельзя делать. Я говорю, вы ошибетесь, народ вас не поймет. Здесь плотность населения в 2 раза больше, чем в соседней Осетии и соседней Чечне.
ровно в 2 раза превышает. То, что начали именно с республики, где ну, земельный вопрос самый болезненный, это, конечно, очень вызывает вот, дикость. Поэтому остро чувствует несправедливость власти. И здесь этот вот момент, когда вот в сознании там сидят 44-й, 1973 в Грозном, 92-й год в пригородном районе, вот это вот все, оно как вот наслаивалось, вот эта вот постоянная несправедливость по отношению власти, по отношению к ингушам, причем вот федеральной власти. Депутаты не знают, что происходит. Депутаты не знают, о каком соглашении. Они знают о соглашении, но не знают, о каких землях. Они не знают, передали или не передали. Они не знают вообще, кто в выигрыше, кто в проигрыше. Один из этих чиновников даже заплакал, узнав вообще, какие земли передали. Вы понимаете? Заплакал. Мы теряли до 10% своей территории. До 10%. Мало того, что это не просто какие-то брошенные земли. Это не какие-то там необрабатываемые территории, да, или на равнине. Это горная Ингушетия, это архитектурные комплексы, это наследие наше наследие. Вообще у ингушей у них особое отношение к любым могилам, к любым памятникам, как говорится, кто бы там ни был. Тут Борга-Каш вообще там со времен Золотой Орды стоит, они вот там ходят, белят. Произошли переговоры, они санкционировали этот митинг. На данном митинге за правопорядком следили местные сотрудники, то есть местные ОМОНовцы, местные ППСники. Этот митинг был чисто народный протест. Вышли все, женщины, дети, старики, абсолютно все. Такого в новейшей истории не было. Я думаю, еще в ближайшие 50-100 лет такого еще не будет. Если, конечно, еще второй раз не повторится это в Ингушетии. На площади вместе с нами стояли русские ребята и русские женщины, которые живут в Республике Ингушетия. Никто на этой площади никого не делил. Никто не говорил, что вот только ингуши там должны быть и так далее. Нет, были все, кто вот по-настоящему чувствовал Ингушетию родной. Наблюдатели, да, из Москвы, из Питера, откуда, ну, имеется в виду с большой России. Говорю, это как бы, это митинг или что? Это как бы как старики сидят, молодежь вокруг как-то суетится, кто там чай подносят, там еще что-то, какие-то там пышки, да, там раздают. Когда это был круглосуточный митинг, да, там по ночам жгли костры, там сидели, то есть там такие бивуачные картинки были, потом уже как бы октябрь месяц уже как бы не так жарко, то есть там завернувшись в эту изоляцию, там сидели, там кто-то там начинал там у костра, в общем, песни петь, если бы не так холодно, вообще можно было бы сказать романтика. В последний день, когда мы оттуда уходили, мы знали, что мы должны делать. Мы от конфетки оберток не оставили на этой площадке. Особенно было как бы, ну, комично, ведь, то есть там, в принципе, интернет, что все это, ну, глушилось. Почему-то в какие-то моменты этот интернет, он как бы проскакивал, да, то есть вот вдруг появлялся. Я смотрю, напротив телевидения, напротив, ну, где это обычно государственные СМИ, у них под окном все это происходит, я через дорогу вот в этом здании, мы, по сути дела, из окна у нас вот одинаковая картина, но они пишут что-то несусветное, передают, имеется в виду во внешний мир. Ну, то есть вот, началась вот эта информационная война такая, то есть дезинформационная война. Я пытался быть максимально хладнокровным, потому что провокации на каждом шагу. На каждом шагу. Вы понимаете, при таких попытках сделать провокацию, все равно там не было нарушений, все равно не было преступлений.
В течение этих 2 недель собрали 51 с лишним тысячи подписей. Вы можете себе представить, 51 с лишним тысячи подписей людей, которые подписались под обращением к президенту Российской Федерации Путину для того, с требованием разобраться. Свидетельствую, как очевидец, что митинг, и особенно в начале, там никаких античеченских вот этих вот моментов там не было. Это был антиевкуровский. Даже он после обеда стал антиевкуровский, а в начале он был даже не антиевкуровский, а как бы именно по поводу соглашения, по поводу земель, то есть как-то продемонстрировать моральную поддержку там, для депутатов, которые собирались голосовать против. Почему вторая встреча с Мотовниковым была назначена 16 октября? Да потому что уже к этому дню соглашение вступило в силу. И когда мы приехали на вторую встречу с полпредом, с нами разговаривали уже совершенно по-другому. Когда мы сказали о том, какая коррупция в республике, какие, значит, потемкинские деревни в нашей республике, и все, что происходит, то, что происходит на самом деле, была такая фраза полпреда: какой народ, такие бояре. Получалось, что руководитель соседней республики по ночам путешествует по соседней республике и производит, ну, просто своим, не целенаправленно, а своим фактом своего появления приводит к возникновению стихийных митингов в разных, так сказать, городах и селах. Когда я ехал в Малгобек, и кто-то спросил, а как мы узнаем, что где точно находится, живет Ахмед Барахоев, этого не нужно было делать, потому что настолько много машин ехало в одно направление, что я был в шоке. Бордюр, не бордюр, без разницы, летели под 160, под 150, именно к нему. Просто поддержать его. Ну, у нас в значительной мере вот, не сохранились старики в том функционале, в каком они здесь как бы играют роль. По сути дела, у них это все, что у них осталось, потому что как бы, ну, материальная культура была, ну, она пропала, да, как говорится, там, за годы депортации это оказалось утрачено. И то есть вот эти старики, у них это единственное, что вот они оттуда сумели привести обратно, и как бы вот вокруг них вот это все сформировалось общество. Жители этой республики ждали, может, следующая глава будет лучше, делает лучше что-нибудь для своей республики, для своего народа. А нет, этот последний, который был, он перешел все границы, которые до него, которые были, которые не переходили. Самое главное
это было решение Конституционного суда Республики Ингушетия. И и председатель Конституционного суда Аюб Гагиев, и судьи Конституционного суда, они вписали свои имена в историю историю Ингушетии, потому что это было мужественное решение, это было законное решение. И решение о том, что закон, утверждающий соглашение об установлении границ между Республикой Ингушетия и Чеченской Республикой, противоречит Конституции Республики Ингушетия, соответственно, этот закон не имеет силы. Евкуров подал иск против этого решения в Конституционный суд Российской Федерации. Отменить решение Конституционного суда Республики Ингушетия никакой другой суд не имеет права. Но произошло то, что произошло. Конституционный суд в Петербурге вынес решение о том, что решение Конституционного суда Республики не прямо там было, а как-то косвенно это все выглядело, что, это все, то, что сделал Евкуров, законно, то, что сделал Конституционный суд Республики Ингушетия, незаконно. Вот так вот как бы. Конституционный суд Российской Федерации. Прошу садиться. На основании изложенного полагаю, что соглашение об установлении границ между Республикой Ингушетия и Чеченской Республикой и закон Республики Ингушетия 4 октября 2018 года номер 42 РЗ принят в рамках компетенции заинтересованных субъектов Российской Федерации, и их положение не противоречит Конституции Российской Федерации. Эта граница, это формальность, это граница, это потому что мы живем в Российской Федерации, есть законы, есть Конституция, есть субъекты, и вот эта граница между субъектами Российской Федерации. Но это не граница между народами, чеченскими народами и ингушским народом. И на наш взгляд, Республика Ингушетия и Чеченская Республика, заключив рассматриваемое соглашение, действует в том числе в исполнение федерального закона. О том, что подписывается этот договор, мы, депутаты Народного собрания, узнали из средств массовой информации, узнали из митингов, которые происходили в Судовском районе. Товарищи судьи, я вам авторитетно заявляю, что мы, когда проводили голосование, зная, что возможно будет какая-то подтасовка, и видя вот эту обстановку психоза, показывали друг другу, некоторые снимали свои бюллетени. Конечно, этот результат, он был показан точно наоборот. Во-первых, в исходном бюллетене, мы знаем точно, было 5, объявили 4. 3 голоса против. То есть результат был сложился наоборот, и поэтому у нас возникло, прямо в этом помещении заседания возник шум, негодование депутатов о том, что результат голосования подтасован. Но глава республики сказал, что вопрос принят, поблагодарил депутатов, которые проголосовали за, объявил их патриотами, а те, кто голосовал против, предателями, и он ушел на митинг, чтобы доложить результат. После этого никаких утверждений протоколов счетной комиссии, никаких чтений ни в первом, ни в втором, ни в третьем протоколе и постановления парламент не принимал, мы за них не голосовали. И для нас сегодня, когда докладывают, что есть протоколы и есть постановление второго, третьего чтения, для нас это является новостью. Эти вопросы надо это заседание парламента не обсуждать. И депутаты эти постановления не голосовать. Когда слушание дела завершено, решение будет приниматься в закрытом совещании, и в разе провозглашения решения будет сообщено дополнительно. Спасибо вам всем. Прошу встать. Была подана
поправка об изъятии какого-то абзаца, в котором говорилось о том, что право, решение территориальных, то есть решение о том, что упразднить Республику Ингушетия, войти в состав, передать какие-то территории, принять какие-то территории в состав Республики Ингушетия, решается с помощью референдума, всенародного референдума. Вот эту статью Евкуров пытался удалить из Конституции втихаря. Тут уже вот эти бывшие, то есть организаторы прошлого митинга опять выступили организаторами еще нового митинга. Тихо, ребята, тихо! Тихо, тихо, тихо,
пришел вот так, потому что здесь люди были, стояли вот здесь. Оцепления не было, там в принципе, вот здесь митингующие стояли, и вот я к ним не заходил, рядом стал, и отсюда росгвардейцы вот так зашли. И сразу же вот эта толпа сюда двинулась, и меня зажали между росгвардейцами и этой толпой. Я старался там предотвратить какие-то провокации. 2-3 провокации. Мне показалось, что я смог предотвратить там. Кстати, ребята, вот насколько я потом слышал, рассказываю, там все-таки что-то рассказывают. Насколько я слышал, вот эта драка основная, которая там произошла, она началась уже после того, как одного ударили по голове, у него кровь пошла. Один росгвардеец 2 раза ударил меня дубинкой, потом я уже ничего не помнил. Я оказался, вот здесь стояли 2 сотрудника, один просто в маске, без дубинки, без щита, он такой беспомощно выглядел, а второй с бронежилетом, маской и с дубинкой стоял. Вот я слушал, стоял стариков, и потом произошла вот эта драка. Я спокойно уже пошел туда, я не бежал сначала. И вижу, уже наши кидаются, ребята, ну эти ребята росгвардейцы отходят с щитами назад в строю, а наши на них кидаются. Я одного, второго откинул, ребят, откинул, и эти росгвардейцы опять начали, с дубинками. Я хватаю за щит, говорю, сейчас, подождите, ребята, я говорю, сейчас успокою, все, подождите, говорю. И поворачиваюсь к росгвардейцам спиной, и вот когда ребята наши идут, я их, прошу их остановиться. И меня слушались, в этом вопросе, отходили. Где-то что-то, может, кто-то проскакивал, не все, прямо через меня никто не хотел проходить, из наших. Хотелось поначалу ударить его ногой, потом увидел его беспомощность и остановился. И повернулся к второму. Он был в каске, в бронежилете, хотел его ударить. Он на ингушском меня очень сильно окрикнул, сказал на ингушском, и на русском я сейчас буду говорить. Остановитесь, что вы делаете, прекратите, уже все кончено. Я ему сказал, ты ингуш, да, он сказал, я ингуш. После этого я говорю ему, а что вы нас бьете, если вы ингуши? Он сказал, мы вас не бьем, мы хотим вас остановить. Все закончено, оглянись. Старики сказали, давайте расходиться, все, будем расходиться. Это уже перешло рамки. Все. Я там остался на площади, помогал убирать мусор, все это убрать помогал. И там ходили сотрудники, вот так прямо в лицо нас фотографировали. В этот момент, когда мы там мусор убирали. Ошибку подключения. Да, в кепку хахи зубуровки. Да, и помекаси, да. رجل ودعوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هاي سابردي ذكرتوش ضعفوي لا تدوي سابردي وي حد بوارش دعوارش سابردي شرطك دعوة دوي هاي سابردي
Хамид сел. Заборди. Заборди, успокойтесь. Успокойтесь. Заборди, усаточки. Вы дизель дат, латер дизель дат, вы латяха дат. Вы политические требования и в Куров. Того, яхвей. Того, отставка, отставка, еще раз, отставка. Fit me nooit, als je laat maar geen dus gaan doen. Nou, als het je sugar, hanchel daar, hoog ledo daar, hadden hanchel daar, hoog ledo, dus hanchel daar. Wij kijken maar, gaan we wat doen. Wij kwaad boven door doen. Als het je sugar, zo daar bij me dus. Had short de master, hadden we dan, hadden we. Zo zie, samen die, ledo. Ik zeg wel aan لا عقيس والله ويقول لك شقال شو تصير صوتك موتشن فدي يا حاج خوتون فدي ديز خوتون يخار مستال ديز خوتون سخمله يا غردي لقو يا غتش دي مالا دوجك دي غدواز марта скинули по WhatsApp, везде скинули фотографии. И там моя фотография тоже была, когда я на митинге участвовал. Скинули фотографии и сказали, вот таких-то, таких-то разыскивают. Разыскивают. Придут, я пойду. Если что-то будет, пожалуйста, я готов отвечать. Я не считал, что я схватился за щит, пытаясь остановить конфликт между нашими ребятами, простыми гражданскими, и между росгвардейцами. Я не думал, что за это будет как-то какое-то наказание мне будет. Все люди должны думать о том, что сегодня происходит. Вот, заодно должны быть все люди. Я так считала тогда своим неправильным умом, наверное. И эти люди, этих людей, которые идут вот эту группу вот, с Ахмедом и остальными, они просто их повели за собой туда, где были провокаторы. Я не знал, что за деньги можно настолько сильно предать все ценности. Свой народ, свой тейп, не знаю. Все. Оказывается, люди готовы на все. Врать в упор многотысячному, не знаю, скоплению людей, то есть народу в целом, вернее сказать, ради, не знаю, каких-то привилегий. Да куда это унести? Как можно испоганить свое имя и жить с этим? Я не знаю, как может дальше человек жить. Я не представляю себя с таким предательством за спиной. Как можно жить? Мои дети как будут жить с этим? В этой стране, если будет соблюдаться то, что написано в Конституции, вот тогда я пошел бы работать в органы внутреннего дела, защищать свою родину, свою республику, свой народ. Но в данный момент я вижу, что это не так все, потому что они запугивают этих самых же сотрудников с увольнением. Попробуют, пускай защитят наши права, а их уволят, заведут на них уголовные дела, обвинят в экстремизме, терроризме и в лучшем случае их посадят. А в худшем случае здесь бывает и похуже случаи. Клянусь, я не знаю, с чего начать. Давай.
нас была самая обыкновенная семья. Обыкновенная ингушская семья, большая семья. 4 сына, 2 дочки. До 14 года, до 22 февраля. Планы строились с мужем, с детьми. Думали, кого когда женить, кого когда замуж выдать. Старший Танзила и Хасан закончили университет. Думали, куда их устроить на работу. Хасан решил пойти по стопам отца, решил пойти в МВД работать. Там ему помог отец устроиться. Устроился. Я захотел выйти работать именно по направлению экономического преступления. Тогда я молодой, мне казалось, что приходят разные люди, которые государство или кто-то там как-то совершил в отношении них там преступление, приходит заявление, ты берешь заявление и дальше работаешь, помогаешь этим людям. Но на деле оказалось совсем не так. Я ошибался. 22 февраля утром все перевернулось. До 23 февраля 2014 года и после. Побывал я, известно, не только в республике, но и в России, в таком месте, как Центр противодействия экстремизма. Ощутил на себя все те вещи, которые они творили и с другими людьми, которые побывали в этих стенах. Нам позвонили из МВД. Друзья его сказали, что Хасана забрали ЦП. Мы удивились, какое отношение имеет Хасан к ЦП. ЦП же, он же по терроризму, а этот работник МВД, какое отношение к нему это ЦП имеет? Ну, мы слышали про ЦП нехорошее. Его выпустили где-то 23:00, что ли, ну, где-то к 23 часам. Его полуживым. Ну, его выпустили, он сам не мог идти, его там проходной, который стоят, полицейские вытащили, отдали нам. Как так можно невинного человека избить и уволить с работы? Как так можно? В какое время, где мы живем, в какой стране? Я подумал, что я сказал, что творит с людьми застененными ЦП, я ощутил на себя, это уже понятно, что это уже пытки. Я подумал так, если это нужно чисто пытки сказать, я могу и так сказать. Потому что вся Россия знает, что такое ЦП. Я не думаю, нет таких людей, которые не знают, что такое Центр противодействия экстремизма и что они творят. Не только в Ингушетии, но и в Дагестане, но и в Чечне, но и в других субъектах. В России это все есть. Хотя мы все твердим, мы все говорим, что это правовое государство, да, но это только на словах. Магомед говорил, что это так, что он это так не оставит, что без причины, без какой-либо причины, что избили его за то, что он мешал там работать кое-кому. Кто там коррупцией занимался, наверное, скорее всего. А он шел против коррупции. Он действительно антикоррупционер, Хасан. Никто не хотел если они не поднимали бы этот вопрос земельный, там, эту коррупцию не развели бы по всей республике, не ограбили эту республику. Никто не вышел бы на митинги, никто ничего не сказал бы. Но они довели людей до крайности, до крайней точки, где уже невозможно было сидеть дома. Поэтому все не там, где 20, 30, 40 человек вышли на этот митинг. На митинг вышла вся республика.
Преступления как такового не было. За мной ничего такого не было, чтобы меня там можно было задержать год. И я изначально говорил и на продлении, и на суде, что я не преступник, что я не уголовник. А меня взяли вот так, самым наглым, бессовестным образом. Вот так взяли, вот это все. Собрали это дело. И вот так я оказался в местах, не столь отдаленных, ну, в СИЗО. Меня отвезли в Магасский районный суд, там оштрафовали на 20 тысяч. И когда я выходил из Магасского районного суда, там уже меня ждали сотрудники СОБРа из Нальчика. Вот там меня задержали, посадили в машину и отвезли в Нальчик. 14 апреля приехал, и где-то 17 апреля есть рынок «Фабрика» называется в Назране. Там из «Газели» вышли человек 10 в камуфляжной форме, маска, повалили меня на землю, я был весь испачкан, повалил клип по земле, затащили в «Газель», не знаю, куда меня увезли, я не знал вообще ничего, я не знал, зачем меня вообще забирают, так, как будто я какой-то террорист, бандит и экстремист. И со мной там в «Газели», я спрашиваю, куда мы едем, они не разговаривали, поставили мне автомат на горло, говорят, типа, руки вверх подними и замолкни. Я говорю, хорошо, никаких проблем, я руки подтял, я замолк, потому что когда на тебя железо дуло касается, это совсем другие ощущения. После того, как я отказался от особого порядка, адвокат мне сказал, что с первой части на вторую часть переведут и дадут мне от 5 до 10 лет, если я изменю свои показания против лидеров протеста. Корректно относились. Ну, было вот такое психологическое давление. Пытались оказывать там, тебя там на 10 лет посадят, там, как организатора, туда-сюда, такие вот разговоры, короче, пошли. Если ты, короче, в сознанку не пойдешь, я говорю, пожалуйста, говорю, что хотите, то делайте. Что сможете, то и делайте, говорю. Сколько вот сидел, думал, просто вот за что. Я просто в голове не могло это уложиться. В здравый смысл. Никакой логики не поддавалось это. Вот то, что с нами там происходило, это только я знаю, через что я прошел этот год, что я увидел. К нам отношение в целом, я скажу, может кто-то не согласится, но я считаю, что в целом сотрудников вот СИЗО, ну, это сложно, конечно, назвать человеческим отношением, но издевательств таких, например, по отношению ко мне не было. Ну, я доверял ему, он бумаги клал, я расписывался, а там он дал мне подписать позицию следствия, потому что я шел по особому порядку. А там было указано, что Барахой, Погоров, вот эти лидеры, что они меня вызвали, и что они меня побудили противоправным действиям в отношении правоохранительных органов. А на самом-то деле этого вообще я только на митинге вот этих людей узнал первый раз в жизни, я их увидел. Я говорю, за что меня задерживают? Административное правонарушение, что ты 27-го незаконно там находился на митинге. Я говорю, разве за административное правонарушение вот так задерживают? Я говорю, если вы бы мне отправили бы повестку, или бы сказали бы, я приехал бы сюда. Ну, а он, этот ингуш, подошел и стал меня чистить штаны. Типа, мы должны суд поехать. Я говорю, ты что, боишься, что там меня увидят в таком состоянии? Не надо меня чистить. Я говорю, я вот так поеду. Как вы сделали, так и поедем. Поехали в суд, и такой есть всеобщий любимчик у ингушей, в кавычках я скажу, судья Панченко. Он сказал, 20 тысяч, иди с миром. Я из зала суда вышел, все, и 23-го меня уже задерживает Центр противодействия экстремизму Северо-Кавказского федерального округа. Дислотируются они, и у них находятся в здании города Нальчик. Вот этот адвокат мне угрожал, что на вторую часть переведут и дадут мне от 5 до 10 лет. Я ему тогда сказал, что я лучше здесь от 5 до 10 лет отсижу, чем выйду там и будут на меня показывать пальцем, что я их, вот этих достойнейших людей, оклеветал.
Я решил подкармливать голубей. Эти голуби, я заметил, что один голубь прилетел. Я брал этот хлебушек, его ложил на палочку, и я его где-то от решетки до подоконника, где-то, наверное, сантиметров 50 было. И я брал бумажечку, делал из нее трубку. И вот я подкармливал этих голубей. Потом эти голуби прилетали. Это было такое счастье, что они вот на воле, что они могут потом улететь куда-то на волю, что они будут себя чувствовать на воле хорошо, что кому-то бы хорошо, хоть и голубям. Багудин спит на верхней шконке. И раз Багудин мне рассказывает потом, он слышит какие-то хрипы. Я думаю, он понял, сон что ли, что это такое. И раз он смотрит туда, где вот эта решка была, решетка на окне. И короче он смотрит туда, и он видит, дагестанец повесился. И на последнем сдох, глаза закатились вверх, белый все. А Багудин же, он низкого роста, а дагестанец был крупный. Он что делает? Он не может его поднять, все спят. Он между ног поставил свое плечо, поднял его, крикнул в камере: что вы лежите, вставайте. А там была в камере еще камера, он увидел съемку. Там с дежурки вот все увидели. Они его сняли, положили. Он, по-моему, ему там массаж сердца сделал. Потом взяли воду там обрызгали его. Короче, так этот дагестанец остался жив. Хорошо вы этот день помните. Да, он голодный был, да? Он был голодный, кстати, нас, не знаю как вас, но нас не кормили. И вот нам эти, помнишь, конвоиры там приносили бутылочку воды. Нет, и мы это до меня было. с таким наслаждением эту воду пили. Это до него, было самое сладкое. до него налажено было этот бизнес. А потом Мы старались, уже, честно старались. Спасибо вам. Потому что мы там начали там шуметь, нам приехал этот начальник конвоя, он нас просит: зайдите хотя бы в ЦП сегодня. Мы сказали, не зайдем, потому что мы не обедали. Мы действительно там некоторым даже плохо было, потому что они не кушали. А помните, как меня тащили из наручников по асфальту? Помню, конечно. Я это никогда не забуду, кстати. Кого-то еще тащили? Я всегда говорил, почему я не на его месте, почему меня не тащат, да? Почему ему по лестнице не надо подниматься, да? Да. Да, всегда. Почему я всегда был крайним, а? Я не знаю. Если честно, когда меня задержали, я был чуть-чуть рад, что меня задержали, потому что из 450 тысяч людей, живущих в Ингушетии, Всевышний сделал так, что и меня посадил. Я простой человек, сельский учитель, который 17 лет своей жизни отдал вот именно детям. Обидно все это, конечно, что в нашей стране так все происходит. Все это дело было, с самого начала было сфабриковано. Все у них документация, все дело было, мне кажется, уже готово. Просто, как говорится, был бы человек, а статья найдется. Самый красивый и хороший момент было, когда мы ехали на следствие. Потому что в автовозак помещается около 7-8 человек. И мы там могли увидеться, в автозаке поговорить. И мы, когда говорили, нам приходил сотрудник УФСИНа, говорил, что вот, давайте вам наследство. И сразу спрашивали: а кто из наших едет? Кто едет? Зарифа едет, Мальсагов, Муса едет. И такие вот, знаешь, обрадовались. Все, быстро собираемся. Хоть что угодно, пускай будет наследствие, но мы друг друга увидим. И я побывал в автозаке, знаю, сделал Всевышний так, что я сумел поговорить и с Барахом Чемурзи, Мальсагов Муса, Зарифа Саутиева, я, Багаудин, Исмаил. Мы вместе в одном автозаке. Это было вообще замечательно. Говорили, они смеялись, говорили: вот мы преступники. Люди, которые говорят соблюдать Конституцию, основополагающие закон, документы страны, мы преступники, пожалуйста. Как все печально. Все действительно очень печально. Лично для меня вот этот опыт, который я там, не то, что я приобрел опыт, а то, что я там увидел, то, что я там услышал от других людей, то, что я смог рассказать людям, то, что я смог о своем народе рассказать, это не потерянное для меня время. Я находился в СИЗО, меня задержали, я был в Нальчике, когда я услышал, что Зарифу Саутиеву задержали. Честно, в эту ночь я не спал. Пока я сидел на, так сказать, жаргоне, шконке, да, я увидел, как солнце вышло. Я не мог заснуть. Как так? Как так? Ну, я считаю, что именно Зарифу задержали только
из-за того, чтобы побольнее по нам ударить. Но я не думал, что вот такая у нас именно вот судебная система есть, что сами даже судьи порой сами говорили, что мы ничего не можем сделать, нам просто сказали, что нам нужно сделать, как вас судить, как вам продлевать есть. Вот это было обидно всего. Вот именно, что кто-то там именно вот манипулирует есть, вот сидит и дергает, как будто бы дергает, вот как кукловод. Хочется вот надеяться, что за всем этим политическим заказом не стоит вот наш президент Российской Федерации. Можно было вмешаться, можно было, почему нельзя просто с людьми говорить, почему нельзя просто разобраться в этой ситуации, почему людей ему нужно, я не знаю, годами держать в СИЗО. Я просто не могу, за что? Самое обидное то, что я год не видел отца и 2 дня его увидел. Потому что я сам болел, не мог сюда приехать. А когда я приезжал после этого вируса, даже папа говорил, снимай обувь вон у ворот, говорил, и босиком заходи сюда, я не знаю, где ты был. Он человек был, который очень сильно остерегался. Обработки все я делал, маски всегда ходил, все четко у него было. 2 дня. Справедливый закон этой страны. И тот человек, который здесь руководил, который меня посадил, я буду говорить за себя. Я сумел своего отца увидеть за эти 1,5 года 2 раза. И 2 раза с ним посидеть. Потом его отвезли в больницу, он сразу пошел в реанимацию. И утром в 7 часов мне, там братья остались в реанимацию, я приехал. И все. В 7 часов мне позвонили, сказали, отца нет. Ну, я... Был свет, его нет сейчас. Вот и все. Тьма. К этому я привыкший. Я ни капельки не удивился тому, что со мной случилось. Ни капельки. И вина не моя. Моя вина в том, что лишь пить хочу я. Как в басне про волка и овцу. Моя вина в том, что может, я справедливости где-то хочу. Мы знаем, что 90-е годы, 1990-е годы, они были тяжелые для всех. Они были тяжелыми и для соседних наших республик. Мы знаем, были 2 чеченские войны, последствия этих войн, и то, что проводили, и после того, как закончились эти войны, постоянно на территории Северного Кавказа, в ближайших республиках, это Дагестан, Чечня, Ингушетия, Кабардино-Балкария, Карачаево-Черкесия, во всех этих республиках постоянно проводили контртеррористические операции, значит, велась вот борьба с, значит, у меня язык не поворачивается сказать это, честное слово. Исмаил не только сейчас страдает в следственном изоляторе, да, Нальчика, ну и до этого он потерял своего брата. Его брат был убит, я год сейчас не вспомню, был убит по дороге домой. У меня брата убили вот прямо здесь. Если он виноват, если я виновата, судите меня по закону. До тех пор, пока не состоялся суд, до тех пор, пока не вынесено обвинение и не доказана вина, он не виновен. Он не виновен. И вот эти вот продолжающиеся по сей день, получается, продолжающие бессудные казни, конечно, они вызывают протест молодых людей. Каждый думает о том, что я ни в чем не виноват, и завтра я могу стать такой же жертвой. И сегодня это то же самое, что сегодня говорит, что эти люди, которые сидят, они экстремисты. Вот ради бога, посмотрите на меня. Какой из меня террорист, экстремист и бандит? Я законопослушный гражданин этой страны. Я хочу жить, как живут все нормальные люди. Я и предупреждал своих друзей, что могут быть репрессии, что вот то, что мы сейчас говорим, что весь мир услышал о нас, вот то, что мы вот так вот провели, простояли, показали единство, дисциплину, организованность, я говорю, нам это не простят. Я говорю, нас примерно накажут. Мы уповаем только на Всевышнего, и на Него только будем уповать, и просить только будем у Него. Я не про это говорю. Я говорю то, что нарушили мои права. Конечно, я буду делать дуа, чтобы человек
этого человека наказали, который нарушил мои права. Дело не в этом. Хорошо, мои права нарушены, я в нищете, я в долгах. Куда мне обратиться? А жил ты как чиновник, ты мэр города, не знаю, руководитель администрации села, не знаю, депутат, да без разницы мне кто ты. Кому мне обратиться, что мои права нарушены? Вот скажи мне. Мне нравится мой народ. Я люблю его. Люблю свою республику. Люблю своих стариков, старушек. Они такие красивые, седобородые. Бабушки с такими вот личиками, такими вот мудрыми. Глаза много говорящие, ведь мой народ очень много всего испытал. Сколько испытаний перенес мой народ. Когда эту тему вспоминаю, я не могу без эмоций говорить, поэтому сложно. Вот вера, да, вера в такой благополучный исход. У нас у многих прямо она существует, да, и вера во Всевышнего, и вера в благоприятный исход, вера в справедливость, вера в истину. И эти качества как бы заложены еще Всевышним, да, от природы. Ингуши сохранили эти качества. Конечно, я верю в победу своих соратников и всех тех людей в России, которые незаконно осуждены. Все те политзаключенные в России, и в Питере они есть, и в Москве, и везде в России, многие сидят незаконно осуждены. Я в их победу верю, потому что с детства, у каждого было детство, я всегда говорю, справедливость, доброта, светлое всегда выигрывает. Выигрывает зло, выигрывает и это. И я считаю, что победа будет рано или поздно. Нужно чуть-чуть подождать. А наш народ, именно наш народ, он терпелив. Он умеет ждать, и он будет ждать справедливости. Нам надо добиться освобождения наших заключенных. Это самое главное. Я думаю, что когда мы этого добьемся, мы этого обязательно добьемся, когда мы освободим наших заключенных, знаете, вот несправедливость, она вот и даже вот беззаконие, которое сейчас происходит, да, и в отношении тех людей, которые у нас сейчас сидят, лидеры наши, оно имеет свой конец. Мы просто одно требовали, чтобы соблюдали на Конституцию вот, Российской Федерации и наши права как граждан Российской Федерации, а не поддерживать тех, кто поближе там, к власти или к главе или к главе государства, а соблюдали всех права, независимости от должности, от национальности, от религии. Если мы являемся гражданами Российской Федерации, то это должно быть так. Тихо, ребята, тихо! Тихо, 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 тихо!